Будинок культури тісно співпрацюємо з благодійним фондом Перемога і вирушаємо вже вдруге у поїздку благодійного концерту, підтримати бойовий дух бійцям. Студія «Аріон», яка працює при районному будинку культури, солісти, вокалісти, це Людмила Таран, візитна карточка нашої, можна так сказати, навіть Компаніївського району. Також їдуть наші аматорські колективи. Це Губівчанка Губівської, Губівської сільської ради, троєсті музики з районного будинку культури. Перша поїздка у нас відбулася у Володарськ, Володарськ Донецької області. Теж нас там зустрічали воїни АТО. Допомагаємо хлопцям, воїнам і дуже довго. Я думаю, що ми зі стоків, перших. В першому разі, я думаю, що ніхто не думав, що таке слово навіть волонтери не просто. Будемо давати два концерти, один в Ялті, другий в Манвич. Воїни будуть присутні, будуть місцеві жителі присутні і будуть школи, діти присутні. Ми їм приготували сюрпризи, подарунки. Я думаю, буде все добре. Так, будешь на ком не был, так, Сейчас доезжаю в Ёлке. Без эпидемии культурное, життя Ялты. Я не местная, толком не скажу вам. За это. Я, там вы звездки. Здравствуйте. Вас, часто до вас с концертами приезжают? Нет. Это на час, да? Да, на час дня концерт сегодня ага, приходится. Хорошо, придем. Спасибо. Стараемся взаимодействовать с разными регионами нашей Украины. Люди приезжают, мы общаемся, каждый понимает друг друга. Даже неважно на русском мы разговариваем или на украинском. Но вот это взаимодействие, стараемся вот для этого, чтобы сплотить этих людей, для того, чтобы люди понимали, что мы одна большая Украина. То есть если там я живу там на Буковине, а кто-то живет в Донецке, значит ты плохой, я хороший. Такого не должно быть. Покрійся моя Україно, і крізь твої очі у світі далеких зіров, сербіля сцени к небес, странитні полети героїв, всі ті, що поклали в життя, за майбутнє твоє. Уважаемые наши военнослужащие, сегодня вас мало, потому что служба и служба. Мы рады приветствовать наших кировоградских гостей у нас на нашей ялтинской земле и хотим сказать им большое спасибо за то, что они действительно проделали такой дальний путь для того, чтобы дать нам этот концерт. Мы все послушали очень хорошие песни. Спасибо им за этот концерт. Мы желаем им дальнейших творческих успехов здоровья, мирного неба, чтобы действительно всегда над нами было солнышко. Да, очень приятно все было, насколько выше уровня. Просто передать. Я думаю, что от всего коллектива, своего образа по всем-всем большое спасибо за все, за все. Большое спасибо. Первый концерт от наших земляков. Большое спасибо, благодарны от всего коллектива «Висковую службу». Такие концерты потребняющие чем не Да, очень нужны. очень нужны для поднятия настроения нам, потому что служба и служба, но вот такое вот, очень вдохновляет.